7 травня на площі перед Спасопреображенським кафедральним собором Донецька зустрічали патріарха Московського і всієї Русі Кирила. Понад три тисячі віруючих вітали предстоятеля руської православної церкви. Патріарх передав їм своє первосвятительське благословення. Ваші святіші православні народним пасом привітають вас на нашій землі. Де і наших Ми привістуємо вас для... На сходах храму його зустрічав митрополит Донецький Маріупольський Ларіон, влада міста і області. Почесною гостею також була перша леді країни Людмила Олександрівна Янукович. Обмінявшись привітаннями з високопоставленими гостями, його святість увійшов у собор, де його зустрічали великодніми співами кращі хори єпархії. Собор не зміг вмістити всіх охочих. Ті, хто не потрапив всередину, змогли стежити за патріаршим богослужінням на великих світлодіодних екранах. Також пряма трансляція Божественної літургії була організована на онлайн-телеканалі ЮСТВ і телеканалі Юніон. Богослужіння відбувалося з особливою урочистістю. Його святості співслужили українські архієреї на чолі з блаженнішим митрополитом Київським і всієї України Володимиром та ієрархії Руської православної церкви. После закінчення божественной литургии святейший патриарх Кирилл звернувся до высокопрвосвященничего митрополита Елареона с витальной промовую Я обычно не езжу на дни рождения и круглые даты за редчайшим исключением, но счел необходимым приехать сюда, чтобы помолиться вместе с блаженнейшим, с архипастырями и воздать должное Владыке Елареону. За Его труды по созиданию Церкви Христовой здесь, в Донецкой земле. Можно сказать, Владыка, что под вашим пасторским, архипасторским руководством процвела языческая неплодящая церковь. Таким был Донбасс. Здесь люди, люди трудились. И, наверное, трудом в первую очередь отмечен народ Донбасса. Большая часть ведь людей трудится на опасных производствах, нередко рискуя жизнью. Но как важен этот труд. Он тяжел до бесконечности. Он связан с большими психологическими и физическими нагрузками. Но люди трудятся, тем самым созидая в том числе и экономическое могущество Украины. И Донбасс является самым мощным экономическим регионом Украины, поддерживавшим страну и поддерживающим ее в непростых экономических условиях. Вам же, Владыков, благодарность за ваши труды я считаю возможным удостоить вас высокого церковного ордена. Во внимание к усердным архипасторским трудам и в связи с 60-летием со дня рождения, 20-летием архирейской хератонии, митрополит Донецкий и Мариупольский Ларион награждается орденом Русской Православной Церкви преподобного Сергия Радонежского первой степени – Аксиос. А для храма всего святого построенного с таким чанием, украшенного столь благолепно, хотел бы поднести этот дивный образ Софии Божией премудрости, великой и преименитой. Святая София – это воплощение Сына Божьего, это божественная премудрость, Пужже сила воплотившегося Спасителя – Укрепляет в мудрости и преосвященных владык, и духовенство, и весь верующий народ, ибо мудрость необходима нам на пути к Царствию Божьему. Храни вас всех, Господь.